try and please me. You never let me down before. Mm-hmm. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in times of trouble. We never could have come this far. Mm-hmm. I took the good times, I'll take the bad times, take you just the way you are. Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. Mm-hmm. You always have my unspoken passion. I might not seem to care. I don't want clever conversation. Never want to work that hard. Mm-hmm. I just want someone that I can talk to. I want you just the way you are. Need to know that you will always be the same old someone that I knew. Oh, what will it take till you believe in me the way that I believe in you? I promise from the heart. Mm-hmm. I couldn't love you any better. I love you just the way you are. Wait. I can talk to. I want you just the way you are. We'll be right back.
Happy birthday, Sagi. Mazel tov. Mazel tov. Сын, я тебя поздравляю с этим знаменательным событием. Ты у меня вообще уже большой стал. Чтоб тебе в жизни только удача светила. И расти настоящим хорошим человеком. Моему любимому сыночку я тебе желаю счастья, здоровья, любви, расти на радость нам. Слушайся, уважай старших. И чтобы у тебя в жизни было все-все, что ты захочешь. Мы тебя все очень любим, и я тебя очень крепко люблю. Я хочу поздравить своего внука, чтобы он был здоров и счастлив, чтобы этот путь у него был очень хороший и легкий, и приносил радости только своим родителям, конечно, дедушкам, бабушкам. Мы рады быть, присутствовать на его бармице. Надеемся еще попасть на свадьбу. Мазаль тов. Дыхаем. Я хочу пожелать своему внуку всего самого-самого, чтобы он рос самым счастливым ребенком и взрослым мальчиком на свете. Мазаль тов, сыночка. Вот он. Я желаю своему внуку огромного счастья, крепкого здоровья, больших успехов в жизни. И я надеюсь, что он будет самым-самым хорошим, великим, знаменитым человеком. За него! Шагирчик, хочу поздравить тебя. Счастья, здоровья. 12 лет это уже мужской возраст, чтобы было у тебя всего, что хочешь, и больше. Мазаль тов. Митя, скажи, скажи мазаль тов. Мазаль тов. Вау, это красиво, это что-то. Мой браслет тебе. О, май гад. Чтоб ты носил его много-много лет. Чтоб ты именно, когда будешь мужчиной, что ты вспомнил про бабушку. Даже если ты заработаешь 28 миллиардов, все равно носи его. Это for good luck. Ну что, дорогие друзья, поехали? Ну давайте, всех. Бабушка, дедушка, давайте все вместе. Супер! Окей, мой дорогой, возьми меня за ручку, а я возьму вот этот текст. Мы спустимся вниз. Еще раз нам бурные аплодисменты. Спасибо огромное. Ты можешь тете помочь? Подержи. Амин. Дорогие друзья, мы начинаем церемонию зажигания свечей. И первая свеча мы зажигаем за прадедушку Самуэла, в честь которого назван наш бармицва бой, Сагив. Про прабабушку Дору и прабабушку Риву. Минута молчания, пожалуйста, дорогие друзья. Продолжаем нашу церемонию. Дорогой Сагивчик, сейчас я буду приглашать на каждую свечку дорогих тебе людей. Ты должен давать, it's okay, ты должен давать эту свечку, и твои родные будут зажигать от этой свечи сюда, а потом остальные. Поэтому, дорогие друзья, начинаем! Для зажигания второй свечи я приглашаю прабабушку Нюсю! В
Все в ладошки, в ладошки, в ладошки хлопаем. Прабабушка Нюсенька, давайте к нам. Номер 4. Я хочу пригласить бабушку Наташу и дедушку Вову. Какие молодые бабушки, дедушки, майка. Для зажигания нашей дорогой пятой свечи я хочу пригласить дядю Арнона. Свеча номер 6. Двоюродная бабушка Мила и дедушка Анатолий. Для зажигания 7-й свечи семья Нехаус, бабушка Маня и дедушка Давид. Браво! Ха-ха-ха-ха! Наши ладошки, ладошки не слышу. Друзья семьи Миша, Лена, Лёша и Вика. Свеча номер 9, дорогие друзья, семья Брейнен, Софа, Филипп и семья Княжер, Вика и Миша.
ждем всех, всех ждем. Все хватаем одну свечку. Все, все вместе хватаем одну свечку и зажигаем. Молодцы. Дорогой Сагивчик, ты знаешь, что сейчас придет? Свеча номер 10, то есть 10. Сестричка, сапирушка! Сагивчик, спасибо. Свеча даже не зажглась, потому что она подарила всю любовь тебе, Сагивчик, понимаешь? Дорогие друзья, ladies and gentlemen, this is a very important candle. It's a candle number 11, and I would like to invite all Sagiv friends! Come on, guys! Дорогие друзья, ladies and gentlemen, the candle number 12, свеча 12, естественно, самые родные, самые красивые, самые, которые создали, родили и дали ему жизнь. Мама Рита, папа Миша, братишка Митюша и сестричка Сапирочка! Дорогие друзья, посмотрите, какая семья красивая! Можно бурные аплодисменты! Родители, оставайтесь с нами! Дорогой мой бар мицва бой, дорогой мальчик, который сегодня становится мужчиной, Сагив, твоя 13-я свеча, и зажги, перед тем, что ты зажгешь, пожалуйста, запомни одну вещь, что-то должно быть в голове, вот загадай себе, пожалуйста, раз, два, три! Мой
мой дорогой, ты можешь потушить эту свечу, которую ты держишь сам в руке? Сам потуши и загадай желание. And now, ladies and gentlemen, мама, папа, сестричка и братишка, and the whole friends is gonna help Sagiv to blow out the candles, okay? Can you be together, please? Все вместе, пожалуйста. По команде 3-4. One. One. Two. Two and a half. Are you ready? Three. Don't go away. Stay here. And now, everybody, please, can I ask to stand up? Everyone, okay? And, официанты, пожалуйста, открывайте, сделайте нам, пожалуйста, это шампанское. Говорят, welcome to the real world. To the club. To the real world. У евреев это почему-то начинается в 13 лет. В Канаде в 19. Правильно делаю. А вообще в 21. Hey! Ну что? Yeah! It's perfect! Beautiful! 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 One more, ladies and gentlemen. It's beautiful, David. Look. Oh my God! Yes! Yes! It's gonna be a frutopia, right? Frutopia. By the way, the champagne is no alcoholic. Okay, I would like to say all the friends, parents, this is for you. The first one is yours, baby. Oh!
Это еще не все. Они передали на словах, чтобы ты был большим, умным, красивым. Никогда, никогда не забывал маму, папу, бабушек, дедушек. И чтобы был здоровый, чтобы продвигался в хоккее. Это обязательно. И чтобы был самый первый во всем, что бы ни хотел. Все желания, чтобы твои сбывались. Это тебе. Софир. Софир. Именной подарок. Здесь написано «От прадедушки». Я тебя люблю очень сильно. Я хочу сказать тебе с днем бар мицвы. Дорогие друзья, нужны аплодисменты, надо поддержать артистку, но она только начинает. Нужна поддержка. Поехали.
אני מאוד אוהב אותך ומעריך את אהבתך העצומה. לאחי הקטן והיקר והחמוד מכולם, מתיו. אני כל כך שמח להיות אחיך הבכור. אתה נותן לי אור ושמחה. בלשוי ספסי בפסים רדלים כתורי פרי יחליס ישראל הנמיו תרשסטוו, ברמיצווה. את הפרובב פרינוסר. Я благодарю тебя за то, что ты всегда помнишь и любишь, и даешь мне советы. Мила. Дорогие бабушки и дедушки, я очень благодарю за вашу безграничную любовь, заботу и поддержку. לדודי היקר והאהוב ארנון, אתה ההשראה והדוגמה שממנו אני רוצה ללמוד איך להיות בן אדם טוב כמוך. אני מאוד אוהב אותך ומעריך את כל אהבתך שאתה נותן לי. Прадедушка Давид, прадедушка Алик и прабабушка Вода. Спасибо за все поздравления и пожелания. Особое спасибо за уделенное внимание мне, тете Мане и дяде Додику. Молодец. Хочу поблагодарить всех гостей, которые нашли время
прийти и отметить с нами этот важный день для меня и моей семьи. Lastly but not least, and a big thanks for my good friends that came here to celebrate the special moment of my life. Thank you, спасибо, ve toda raba. And then we're gonna sing the song, okay? Дедушка, идите к нам. Дорогой мой внук, я, конечно, очень огорчен, что забыли за тех, кто не может присутствовать, но я в лице их и ихней дочери. Мила, подойди, пожалуйста, сюда. Хотим тебе пожелать самого-самого наилучшего. Я думаю, если бы они дожили до этого времени и смогли присутствовать здесь и поздравлять тебя, радоваться рядом с этими людьми, которые здесь находятся, мамой, папой, ихними друзьями, я думаю, они бы присутствовали и не хуже, чем все остальные. Но, к сожалению, не удалось им дожить до этого времени. Поэтому в лице нас, твоего дедушки и твоей прабабушки, хотим тебя поздравить с этим юбилеем. Неси эту счастливую жизнь в честь нашей семьи. И будь здоров и счастлив. Дай Бог тебе много-много радости еще. И это песня от дедушки. Ночь дождлива и туманна, и тема вокруг. Мальчик маленький стоит, мечтает об этом. Он стоит к стене прижатый, и на вид чуть-чуть горбатый, и поет на языке родном. Он стоит к стене прижатый, и на вид чуть-чуть горбатый, и поет на языке. Коль же папиросы, подходи, пехота и мадру.
Подходите, не робейте, сердце в меня согрейте. Посмотрите ноги мои босые. Подходите, не робейте, сердце в меня согрейте. Посмотрите ноги мои босые. Ты видел мою печаль в лицо, ты бы знал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, я хочу такого внука. Ведь не важно, что, а как. Ты еще можешь сына получить. Только для тебя. А ты вообще говоришь? Говори.
Дорогие гости, дорогие друзья, я надеюсь, вы не забыли, зачем мы сюда пришли. И мы с дедушкой хотим поздравить нашего дорогого внучка Сагивушку. Поздравляем тебя с твоим 13-летием. Желаем крепкого здоровья, удачи, успехов всегда и везде и во всем. В нашем доме повод есть для радости, и для этого особая причина. Для родителей еще не время старости, а сынок уже становится мужчиной. Книжки детские прочитаны последние, годы прошлые растаяли как дым. И сегодня совершеннолетие, стал сынок мужчиной молодым. Разделите с нами радость, дорогие, парус мчится к новым берегам. Горизонты открываются иные, сын и внук вступают в новый храм. И отныне он традиции хранитель, в память предков, дедов и отцов. Так иди вперед, как победитель, будь мужчиной, сыночек, мазаль тов. Мазаль тов, мазаль тов. Мазаль тов. Наполните все бокалы, мы выпьем еще раз за нашего новоиспеченного мужчину. Мы хотим сначала повесить нашему внуку медаль. С днем рождения, любимый внук. Дедушка, помогай. Торжественно вручается в знак признания и уважения за неоспоримые высокие личные качества. Зильбершер Сагиву. Это первое. Второе. С днем рождения и удачи в 13 лет. С днем рождения, 13 лет, это повод оторваться. Всех друзей своих собрать и по полной зажигать. Пусть тебе подарит праздник 1000 сюрпризов разных. Улыбайся веселей, и пусть будет все окей. Это диплом лучшему имениннику. Награждается Сагив за появление на свет в нужный день и час, за головокружительные успехи и потрясающие достоинства, за силу характера и мужество в принятии решений, за удивительное обаяние и прекрасное чувство юмора, за стремление идти только вперед и добиваться поставленных целей. Есть тут еще приветы от Израиля. Мы так в пакете. Это ему подарок мазаль тов от двоюродного дедушки Миши. А нет, это нет. Это Мишпаха Зильбершер Яаков. Это это дядя Яша и его семья. Здесь тебе двоюродные сестры и братья написали что-то. Я не знаю. Я передавала. Прочитай. Бар мицва сомер. Квар המצווה נעטוב אותך בברכות. שיהיו לך הצלחות רבות. היסוסים המעטים וכישלונות אפסים. שתדע להבחין בין רע לטוב. שתמיד תזכר שהכי בריא זה לאהוב. Дома прочитаешь, ладно. Okay. Не важно. Это тебе. Дальше у нас здесь. Что есть? А, это тебе прислала двоюродная тетя
называется «Вера, Ильян и Ноам». Я открываю. Нет, мам, дома, мам. Нет, я хочу, чтобы... Мам, ну дома, дома, сейчас не надо, мам. Ой, здесь есть фотографии. Мам, дома все, дома, дома. И еще одно, дядя Миша. А теперь, пожалуйста, вспомни, кому ты носил кольца на свадьбе? Я носил... И сказала, теперь моя очередь на тебе жениться. Иночка и Иночка, Миха. И Миха. Они тебе тоже прислали большой-большой привет. С твоими фотографиями, где ты сказала, теперь моя очередь на тебе жениться. Мазель тов. Сагива хотят поздравить мой сын Славик и его семья. Они прислали брахан. У меня нет очков, я не могу на иврите прочитать. Пусть кто-то мне поможет. Арнон. Арнон или Рита? Я здесь. Нет, ты? Я здесь. На. На, читай брахан. Он тоже умеет читать? Окей. Аварта 13 шнот ялдут бацлаха. ועכשיו אתה מקור של גאווה למשפחה. הגיע הזמן לפרוש כנפיים, לעוף בבטחה אל עולם הבוגרים. אוהבים ומאחלים לך המון המון בהצלחה והמון מזל טוב עד 120. אוהבים אותך? כולם. Также наша родственница Муся прислала тебе поздравление и желает тебе по-русски, чтобы ты был здоров, чтобы ты уважал своих родителей и так держать, как ты дальше продолжай в таком темпе. Сейчас Мэтью хочет что-то сказать. Скажи привет всем. Привет. Окей, это было привет. Переводим, привет. Ну что ж, дорогие друзья, у вас на столах появилось горячее. Мы желаем всем приятного аппетита. Через несколько минут мы предоставим вашему вниманию шоу. Ну а пока наливайте, поднимайте тосты. Кабаре-шоу. Кабаре-шоу is just the name. But the important name is... Welcome, Юра! Thank you.
на Титанике. Вот и вся любовь, снимаю ботинки. Это мой последний день. Я пишу тебе. Глаза, а по факту, в которых лишь пустота.
что я не продам эти сигареты. Она не пустит меня в дом. Посмотри на себя, любимая дочь моя. Кто что у тебя купит? Народ любит убогих. Роза, ну и веселее. Come to me wild and wild. Will you come to me?
бар мицву бой. Come on over here. One round class for the beautiful man in the house. When you grow up in 10 years, give me a call, okay? If you decide, no, all Lady Gaga, or anyone you want. One more time for the beautiful man here tonight, thank you. Boy, guys, you are tough. It means that you have taste. I had to work like 5 acts before I could get you. I'm gonna do one more. Sorry, that what happened to me to go on singing. I'm gonna do one more, but you promised to join me. Everybody, okay? Yeah. Hey, DJ, let's go crazy. Are you kidding me? You can breathe. Are you ready? Let's go, everybody, let's go. Everybody on the stage. Because the killing is going to kill us. Thank you.
Everybody put your hands up again. Хотим пригласить к микрофону дедушку Вову. Я не понимаю, ребята, вы что, забыли про ладони? Ладони у нас существуют еще. Дорогие друзья, я просто в шоке. Я увидел этот танец, увидел этих детей. Я рад, что у меня такие внуки. Я их люблю. А вы приехали с Израиля? Да, мы приехали с Израиля. Вы только вчера приехали? Не, мы не только вчера приехали, мы приехали и раньше. Но мы рады видеть вас всех, присутствовать на этом празднике души и радости. Израиль очень маленькая страна, но с этим теплым, теплым сердцем. Мы ее очень любим. Мы ее любим, мы ее... Несем по всей, по всему миру. Везде евреи, везде. Везде их тепло принимают, везде их любят. Не знаю, я лично доволен. У меня все создалось в жизни. Я вижу своих счастливых детей, счастливых внуков. И вот даже в той маленькой стране есть человек, который тебя, Сагиб, поздравил. Это Яков Шемтов. Он просил меня здесь, на этом празднике души, поздравить тебя и вручить этот подарок небольшой, но очень теплый. Будь счастлив, здоров, люби свою страну, родителей, бабушек, дедушек. Будь счастлив, я тебя очень люблю. Перед тем, что мы зажжем эти свечи, мама скажет тост. Ladies and gentlemen, before we're gonna light up these candles, Rita is gonna say some words, okay? Thank you very much. And Papa too. Of course. Дорогие гости, я хочу поблагодарить всех вас за ваше внимание, за ваше утраченное время, что вы пришли провести с нами наш праздник. Наш сынок стал сегодня взрослым, ему уже 13 лет. Я тебе желаю много счастья, любви, здоровья, чтобы ты рос мужественный, чтобы ты учился только хорошему, и чтобы у тебя солнце всегда светило ярко над твоей головой. Мы все тебя очень любим. Я хочу тебе прочитать на иврите тоже пожелание. Мне якар, ор олями, энха шели. אוצרי, לרגל יום הולדתך, ארשה לי לברך אותך בברכה, שתעלה ותצליח והכל בשמחה. מי ייתן והכל יבוא לך בקלות, שמשאלותיך יתגשמו במהירות וביעילות. שתלך תמיד בשבילים מאורים ושיחייכו אליך החיים. יסבירו אליך פנים, יום הולדת הוא יום שמחתי. כי אתה יקירי הפכת אותי לאדם המאושר על האדמה. זו זכות שניתנה עבורי, הורה לך להיות, ולי רק נותן לקוות. שכל עושר יוכל עולם זה לך להציע, יתהווה ובחייך יפציע. שכל חלום שלך ולו קטן יתממש, וכל מה שבעולמך חסר להפוך ויהפוך ליש. Я с позволения с вашего по-русски скажу. Ну, что можно сказать? Вырос наш мальчик. Он по-еврейски уже мужик. Так что он сам отвечает за свои поступки. И все, что я хочу сказать, чтобы за те поступки не приходилось ему отвечать перед законом, конечно.
чтобы он рос настоящим человеком, достойным, любил свою семью и жил нам, да, на радости, и был здоровый, естественно. И все, что он захочет, пусть у него сбудется. Браво! Говорят, что яблоко от яблони от дерева далеко не падает. С законом он не должно бороться. Еще один тост. Дорогой брат, я тебя очень люблю. Я хочу пожелать тебе много счастья, красивые сны и хорошие выступания. Здесь передали из далекого Израиля последнее поздравление на иврите. Сагиву, шиколь мишалот липхайт кашму, баава, Юля ве Павел. Сагива якар, бриут, ошер ве кошер, ми Игорь баава. Сагивчик хамучик, амон мазал тов, тие меушар тамид, ми Вика баава. Сагив якар, מאחל לך הרבה מזל טוב לבר מצווה, בהצלחה במעבר לבגרות, הרבה בריאות, הצלחות ושפע עושר. יום הולדת שמח מכל המשפחה שלך. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב!